Так идет. И не слышно. Надо же зацепление. А где эти? Ну-ка в работу их запусти. В работу. Стой. Вот эту сделай и вот эти поднять. Стой. Ну ладно, без разницы. Без разницы. Ух ты! Что другое? Просто проверь, будет ли она это. Сейчас включена, да? Вот, все, правильно, да? Все, ты молодец.